Опять же, необычное изделие. Это основание под камин. Его дополнят внутрь камни. Организована система, собственно, самого поджига. И, по сути, сами камни будут гореть. Очень красивый визуальный эффект. Очень важный вопрос веса. Потому что чаще всего задача сократить этот вес. А в этом изделии все наоборот. При достаточно небольших размерах, это вот такая, наверное, яркая особенность этого изделия. Добрый день! На очередном видеообзоре, достаточно коротком, но емком. Опять же, необычное изделие. Это основание под камин. Здесь, как это часто бывает, мы работали главным образом с визуальной составляющей. Нам прислали визуализацию, размеры. Мы хотим вот так. Внешне это изделие абсолютно так же выглядит, как и на визуализации. Его дополнят внутрь камни. Организована система, собственно, самого поджига. И, по сути, сами камни будут гореть. Очень красивый визуальный эффект. Чем это изделие отличается от большинства других изделий? Чаще всего, когда идет какое-то обсуждение будущего бетонного изделия, очень важный вопрос веса. Потому что чаще всего задача сократить этот вес, и мы, применяя те или иные способы заливки, способы изготовления, чаще всего выбираем вариант полегче. А в этом изделии все наоборот. Здесь нужно было сделать массу, и при достаточно небольших размерах данное основание весит где-то около 170-180 килограмм, что нужно было сделать именно для того, чтобы было меньше каких-то возможных эксплуатационных вещей, связанных с использованием такого изделия. Потому что здесь такая часть дна, она полностью заливная, и это и дает такой большой вес, потому что чаще всего мы делаем толщину стенки где-то 20-25 миллиметров, здесь же, наверное, даже больше 10 сантиметров сплошняком слоя бетона. Это вот такая, наверное, яркая особенность этого изделия. И здесь мы очень ждем, когда загорит олимпийский огонь, и мы сможем посмотреть изделие уже, наверное, все-таки в экстерьере, а может быть и в интерьере. Не знаю, заказчик нам покажет. От вас ждем ваши необычные, да и обычные изделия, и с удовольствием их изготовим.